Смотри, забивальщик. Что делаешь, Варвара? Я забиваю гвоздь, помогаю папе. Отлично, следующий. Не спеши. Она хорошо забивает. Но это только не спеши. Надо было раньше снять, да? Ну, Варя, помощница. Шкаф-купе папе помогла собрать. В новой квартире. Да? Повыше чуть. Хоп. Давай, последний гвоздик. Не отвлекайся, а смотри, куда бьешь. Нельзя отвлекаться, когда работаешь. Ну, сильнее чуть. Все, отлично. Шкаф готов. Кроме крышки. Будем поднимать сейчас. Да, сейчас будем поднимать. Молодцы. Это я сделала. Ой, молодец какая. Даже Просто Вот так. шуруповерт помогала мне давать, да? молодец, умница, помощница Я даже помогает. папе помогала давать. Где твоя новая брокколи? Ну-ка покажи. Она не послушная. Подушка вот такая. А целиком покажи ее. Во, как настоящая. Куда убегаешь? Меня тебя снимают брокколи. Ну все, пока.